Картошечки мои, всем привет и добро пожаловать на мой канал. Сегодня мы продолжаем игру «Атомное сердце». И в прошлой серии мы остановились вот на таком вот непонятном... И в прошлой серии мы остановились вот где? Так, нам надо это как-то преодолеть. Я так понимаю, нам надо успеть куда-то побежать. А вот, я поняла, кажется. Все, бежим. Все, успели. Моя остановка. Комфортная была поездочка. Ура. Что-то у нас тут валялось. А, патрон для дробовика как раз таки у нас закончилось. Опа. Ага, здесь почему-то нету вот этого. Кстати, в прошлой серии мы забыли пользоваться вот этой штукой. Я совсем про нее забыла. Я вспомнила уже только, когда монтировала видео. Сохранение данных. О, человек. Лазерная стена. Это сложное охранное устройство. Просто так ее тут никто ставить не будет. Значит, за ней расположено что-то важное. Совершенно верно, товарищ майор. За ней распределительный центр, который нам нужен. Через лазерную стену я живым не пройду. Впереди есть ремшкаф. Попробуйте установить на свое снаряжение модернизацию, уменьшающую урон от лазера. Ой, опять эта свихнувшаяся похотливая железка. Опа. Уязвимые места роботов. Так, прошу донести до персонала на летучке следующую информацию. Товарищи младшие инженеры, в связи с участившимися случаями входа бомбовичков в цикл самоповторяющихся действий, причина выясняется. Напоминаю вам о необходимости их отключения. В отличие от рабочих роботов, центром нервных окончаний из-за конструктивных особенностей является зона копчика робота-лаборанта. В случае неисправности осторожно подойдите к роботу сзади, введите размыкающий цепь инструмент в паз, а затем вызовите техников. Отдельное внимание стоит уделить и рафикам. Их вскрывать категорически запрещено, так как это энергоэлемент в корпусе в случае извлечения не специалистом может детонировать. Подозрительная активность. Так, гриф секретно. Докладываю. Недавно назначенная в комплексе врач зачастила с посещениями ЗК Петрова. Нередко игнорируя других заключенных, прошу разрешения усилить наружную слежку за Виктором Петровым. На предмет этих встреч. Выдержки из донесения. Донесение осведомителя заключенного F451, соцрейтинг 1. Я думаю, что нет. Петров псих, а не прибежник. Если даже ему и дали денег. Смотрите, у нас... Это что? О, смотрите. Сотрудники. Вот. Так, ладно, понятно. Если даже ему и дали денег за предательство и завербовали, то он, поймите, он как ребенок. Хочет, чтобы его любили, уважали, считали толковым. Вокруг тут куда ни плюнь, гений на гений сидит. А вот у него от зависти крыши поехала. Разумеется, мог совершить диверсию, но не из-за американских денег. Ему это так повод в лучшем случае. Ему это так, повод в лучшем случае. Ему важно признание. Если он не может добиться его как ученый или инженер, он добьется его иными способами. Ему важно, чтобы его имя вошло в историю. А вот какая это будет история, дело 10-е. Результаты обследования. Отчет психолога о состоянии Петрова, вызванным гиперэго и проблемами зависти. Обследование психического и психологического состояния Виктора Петрова выявило следующую картину. Ярко выраженный нарциссизм, глубокая депрессия на фоне развитого комплекса несостоятельности, завистливость на фоне гиперкомпенсации эго, фиксация на театральных образах и жажда признания. В общей картине Петрова нельзя считать расчетливым изменником или предателем. Его преступления имели под собой почву исключительно травматического состояния, и любые возможные деньги из США, если этот факт вообще имел место, стали не причиной, а лишь поводом действовать для его нестабильного эго. Настоятельно рекомендую перевести Петрова с исправительных работ в психиатрический изолятор. Как отсюда выйти? Выключить. Так, ну, что мы из этого поняли? Ничего. Так, значит, за эту штуковину не пройти. Почему так долго? Мне было так одиноко без тебя. Ага, давно не виделись, блин. Мне нужно пройти через лазерную стену. Желательно живым. Какая дурацкая идея, милый. Это так рискованно. Останься лучше со мной. Я сделаю тебе все, что захочешь. А где тебя то самое-то? Куда? Просто дай мне защиту от лазера. Понятно тебе, женщина. Понести в меня свой полимер. Не позволяйте ей своевольничать. У нас мало времени.
Поцелуй. Не слушай его, милый. Он хочет разлучить нас. Сними эту дурацкую перчатку, и мы сможем навсегда быть вместе. Так, тебе вдарить, что ли? Или на куски разобрать? Милый, ты убьешь меня из-за какой-то дурацкой перчатки? Как же ты будешь жить без меня в этом мире, полном Да хватит жестокости болтать. и насилия? Блестяще. Толку от тебя все равно никакого. Милый, но я не могу производить вещи из ничего. Для работы мне необходим полимер и другие компоненты. Помести в меня свой полимер, и я сделаю тебе много приятностей. Поцелуй Элеоноры. Смертельный урон не сможет опустить шкалу вашего здоровья ниже 1 единицы в течение некоторого времени. После отката способностью можно будет воспользоваться повторно. Ладно, я понял. Будет тебе полимер с компонентом. Главное, установи защиту от лазера. Защита установлена. Попробуйте пройти через лазерную стену с разбега. Я после такой жести готов пройти с разбега через любую стену. А ничего не надо нажимать. Твою мать, больно. И ни хрена себе защитился. Чуть не убил он нафиг. Чуть не убило это лучше, чем убило полностью. Согласен. Идем искать предателя. Доберусь до него, оторву, блин. Такое себе, конечно. Ну, хотя бы хоть что-то. Боже мой, это что такое? Кишки? А, это лента. А чё так темно стало? Как ты себя чувствуешь? Тебе удалось все подготовить? Не волнуйся, милая, со мной все в порядке, операция была безболезненной. Хорошо. Тебе надо скорее уходить. В комплексе ходит человек. Он вооружен, и на нем экспериментальная полимерная перчатка. Вот же стукачка, а? Должно быть, это человек Сеченова. Лариса, ты разговаривала с ним? На него обрушился буран. Мы перенесли его в медблок, а потом... Я не знала, я не могла его оставить истекать кровью. А стоило бы! Это избавило бы нас от возможных проблем. Мне страшно, когда ты говоришь такие вещи. Жди меня на выходе. Я скоро буду, милая. Надеюсь, у нас еще есть время. Надежда умирает последней, Петров. Руки за голову. Виктор? Что происходит? У тебя что, со слухом плохо? Я сказал, руки за голову. Виктор! А кто вы такой? Виктор! Офицер по особым поручениям майор Нечаев. Это был последний вопрос, на который я тебе ответил. Тебя вызывает Пчеломей. Виктор, спасайся! Пчеломей. Конечно, товарищ майор. Нападение. Че? Нападение! А ну стоять! А, вот куда нам надо было идти. Вау. Ловко он командует роботами. Прям как своими собственными. И двери за собой как-то заперли. Сволочь. Предатель Петров унес с собой энергоэлемент свеча, запитывающий систему аварийного открывания дверей. Без свечи дверь не открыть. Он бы еще другую. Так, мне что, ее всегда в руке держать? Свеча — это сложное нестабильное оборудование. Ее нельзя помещать в рюкзак вместе с другими вещами. Существует высокая вероятность взаимной деструктуризации. Взрыв, что ли? Не обязательно. Но свеча выйдет из строя. Понял. Придется таскать. Свеча достаточно прочна. Вы можете уронить или даже бросить ее специально. С ней ничего не случится. Ясно. И чё, куда ее тогда? С собой так таскать, что ли? Так, ну-ка, погоди-ка. Давай-ка сначала здесь все обшарим, а потом будем собирать. Ой, разгадывать. То есть вы считаете, что вы умнее, чем ваше руководство? Нет, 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 вы мои слова не искажайте, товарищ психолог. Я не говорю, что я умнее. Но вы сказали... Я сказал, что если бы у меня были те же возможности и ресурсы, что у них, я бы не отставал, и, возможно, мой вклад был бы не меньше. Вы завидуете таким людям, как Сеченов, Лебедев или Моненко?
Зависть — это неподходящее слово. Зависть — это желание иметь то, что имеет другой. А мне чужого не надо. Я хочу быть вместе с ними, равнозначным. А не так, что у них есть эти их особые полномочия, а я как серая масса. Все, хватит. Мы об этом уже в 100-й раз говорим, а вы мне не верите. Это бесполезная трата времени. Охрана! Мы закончили! Бежим. О, закрыто, что ли? Так, да. И с той стороны надо то же самое сделать. Вот чё. Я поняла. Ты сволочь. Нет, не умирай только, пожалуйста. Ну давай по очереди. Это толпой налетают. Чё, иди сюда. Ау. Скотина такая. Все. Теперь мне никто не помешает. Ну так, я поняла, надо собирать какую-то вот эту сферу. И что-то вот с этим надо сделать. Что вот это такое? Все. Сейчас. Заберем обратно и туда. Вот. Погрузчики свихнулись. Тоже Петров постарался. Будьте осторожны. Погрузчик очень прочный робот. Его простым топором не одолеть. Всяких психов хорошо усмиряет электрошок. Хоть живых, хоть металлических. Да. Просьба удовлетворена. Товарищ Захарченко, а куда у вас пропадают роботы ВОВ А6 в таких промышленных масштабах? То из строя выходят, то просто исчезают. Я, конечно, договорился с комплексом Павлов. Они отправят нам немного мощностей. Поставьте погрузчики Пеликан завтра на приемку. И разберитесь с пропажами и следите за инвентарным оборудованием. Я вас предупредил. То есть, если они вдруг нападут на нас, мы должны их из строя вывести? Что это? Зачем я это держу? Ничего. Это типа... Все, поняла. Просто пример показывает, наверное, как их из строя выводить. Надлежит воздерживаться от обсуждения работы с этими товарищами, не состоящими на службе полностью. Окей. Что такое? Похоже на голос Петрова. Надеюсь, ублюдка не размазала по полу. Петров нужен нам живой. Необходимо Что поспешить. такое? А я, по-твоему, чем занимаюсь? Жесть. О. Чё есть? Ничего нет.
Вау! Что такой быстрый-то? Судя по всему, в Альго-цехе случилась разгерметизация производственных емкостей и произошла утечка экспериментального материала. Сейчас это только на пользу. А как сюда попасть? Типа с той стороны открыть дверь только? Ух, как носится. Меня часто спрашивают, почему я нейрохирург. Меня часто спрашивают, почему я нейрохирург. Ой, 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 ой. Блин. Так, ладно, я не поняла пока. Может, нам надо поверху? Скорее всего, так, наверное. А, точно. Смотрите. Рывок во время прыжка. Нажмите L-Shift во время прыжка, чтобы совершить дополнительный рывок в воздухе. Ой, все. Началась жопа боль. Так, мы можем так пойти. Нам надо сюда прыгнуть. Оп. Давай, давай. Осужденному за несанкционированное распространение конфиденциальных данных сотруднику номер 403267А. Вот что надо сделать. Точно. Отныне только для сотрудников среднего О, социального здрасте. О, ты чё? Воу, воу, тихо, тихо, полегче. Твой луч что, сюда не попадает? И что делает, а? Придурок. Ой. Ой. Да блин. Ау, ничего себе, задел меня. Да блин, ты серьезно? Сейчас от него подохнешь еще. Да ты можешь уже его убить. Наконец-то. Так, тут закрыто. Там где-то этот, ромашка это умит. Вон она. Надо ее из строя вывести, короче. Чё? Какая-то невидимая стена нам не позволяет это сделать. Пройти по туда. Где этот придурок? Ой, опять то же самое. Есть.
Странная песня, но у девушки очень приятный голос. Это радио будущего? Именно так. Профессор Лебедев в Академии последствий разработал нелинейный эвристический алгоритм, основанный на принципах квантовой некоммутативной математики. Раз. Да, Это ты с кем сейчас разговаривал? извините, объясню проще. В Академии последствий рассчитывают музыкальные радиоволны из будущего, не прослушивают. Это не машина времени из области фантастики. Это именно строгий математический расчет. Сложнейший алгоритм, основанный на применении нейрополимеров. Круто. Объект Луна представляет собой замок, Который откроется, если все гнезда будут содержать колбы с лунным грунтом. Любите же вы замки? Так вас расставь. Пойду искать колбу. Советские космические аппараты. Ой, так, у нас новая цель. Нам надо найти какие-то колбы в виде квадрата, треугольника и круга. Ну что ж, поехали. Вау. А еще что-нибудь есть там? Вот. Вскоре после этого аналогичные пробы грунта были взяты на Марсе. Программа подготовки Чертеж открыт, электро. О, нет. Опять эта матрешка. Надо обойти. Не торопитесь, товарищ майор. Понимаю, что взаимодействовать с ней вам неприятно, но целесообразно выяснить, не появилось ли у нее что-либо полезное. Ладно. Ради хорошего оружия я способен потерпеть. Опа, это что? Так, что это у нас? Милый, наконец-то! Я так скучала. Ты уже избавился от этой дурацкой перчатки? И не надейся. Обожаю, когда ты злишься. Да, ругай меня. Я была плохой девочкой. Это что было И сейчас? подвесила еще одного похотливого слизняка. Чего? Ты опять кого-то убил? Вот же тварь, а. Милый, ты так долго в меня не входил. Такой маленький, я думала, он Стало будет очень большой. одиноко. Скажи, милый, тебе понравилось? Энергетическое оружие вместо патронов использует энергию перчатки через подключаемый провод. Привод. Я очень старалась. О, да, это было круто. Ты можешь больше никого не убивать? Это выше моих сил, милый. А ты постарайся, поняла? Короче, я поняла одну силу удара топором. Когда нажимаешь на правую кнопку мыши, зажимаешь ее, он делает вот это. Представляете? Вот это да! Да. и проследовать в отдел специального контроля. Эх. О, нам вот это надо, что ли? А, точно. Смотрите, квадрат. А там что было? Вот она. Что за звуки? А, это музыка играет. Я надеюсь, эта музыка не с авторскими правами там всякими. Ага, нам еще надо найти. Одна есть. Вторая есть. Вторая есть. Третья должна быть. Третьей нет. Так, третья там, внизу где-то, да, или где? А, вот она. Все, что ли? Так легко. И почему последняя колба обязательно должна находиться в какой-то немыслимой жопе? А, готово. Вроде заработал. Перед вами мемориальный объект Луна. Символ советской лунной программы, явившийся Чё это? первой крупной победой СССР на бесконечном пути А, освоения космоса. у нас открылась... Советские космические аппараты. Но не маленькая. Пионерам на заметку. Чаще обращайтесь к Ремашкову и Элеонора. Не забывайте изучать активные навыки и улучшать ваше оружие для достижения максимальной эффективности и выполнения вашего задания. Помещение, однако. Чувствуется сеченовский размах. Что это за место у нас?
Это архив семенного фонда. Сердце комплекса Вавилов. Здесь хранятся образцы семян различных растений, специально выведенных для засеивания Луны и Марса. Потрясающие результаты уникальных экспериментов рискуют погибнуть. Ебучие пироги! Визуально это скорее блины. Ой, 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 тихо, тихо, тихо. Лично майор. Да похуй, Крас, не время! Это что такое? Зафиксировано нарушение микроклимата в помещении архива семенного фонда. Целостность контейнеров с образцами. Блин, я забыла. Черт, сейчас прибегут. О, черт. Покажите мой обуть! Чё их так много? Давай, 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 давай. Давай, давай, иди сюда. Чё, не можешь? О, тихо, тихо. Вот, ща. А. Какая музыка. Да блин, вы чё? Давайте, ребята. Не попал. Да кто там стреляет-то? Ой. Воу, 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 воу. Сука! Вот да что ж за хуета? Да что такое, блин? Что ж за хуета? Вот реально, что это за херня? Да ты кто вообще? Почему здесь так темно? О, тихо стало. Заткнись. Куда нам надо? Так, сюда нельзя. Что такое? А. Ща, погоди. Что это было? Забываю иногда с роботов подбирать предметы. Так, нам надо сюда. Все, вызываем лифт, значит. Ура. Ух. Очень медленный лифт. Да блин. Ну так нечестно. Эргономика оружия. Грамотно пользуйтесь энергетическим огнестрельным и оружием ближнего боя, чтобы эффективно распределять ваши ресурсы. Кстати, у нас там какое-то оружие же появилось до этого. Авторизация. Майор Пеппери Нечаев. Доступ разрешен. Неужели ты разговариваешь нормально? А то до этого она как-то странно разговаривала с нами, заколебала уже.
Что у нас тут есть? А, вот смотрите. Создать. Ну-ка, ну-ка. Жесть. Бам, бам, бам. А, это типа супер удар. Все. Забываю воспользоваться этим супер ударом. Вот что? Ты чё, офигел? Ты урод! Сволочь. Задел меня. Как-то. О, теперь какое-то оружие. Тихо, тихо, тихо. Да кто? Ау. Да что такое? Блин. Да ёб твою мать. Ну ты можешь сдохнуть. Спасибо. Все. Да чё такое? Вы дайте мне нормально, пожалуйста, открыть дверь. Ну ёлки-палки, кто еще? Так. Патроны для ПМ. Окей. Так, туда мы не будем падать, а то разобьемся или еще что-нибудь произойдет. Опа. Походу нам надо туда наверх. Чё? А-а-а. Категорически запрещается вступать в какой-либо контакт с роботизированным персоналом комплекса. Не оставайся в темноте. О, Петров! это мы Я знаю, что на ты той, здесь. на этой, Бежать на той некуда. стороне. У тебя 10 секунд, чтобы сдаться. Судя по биометрике, перед нами Петров. Петров, ебучие пироги. Сука. Правда, Петров. Как чувствовал, что этим закончится. Волшебник, я П3, прием. Волшебник на связи. Ты нашел Петрова, сынок? Я нашел его труп. Тело обезглавлено. Голову размажило погрузчиком в кровавую трубу. У него в голове были коды, посредством которых я рассчитывал прекратить весь этот кошмар быстро, не усугубляя количество уже имеющихся жертв. Простите, Дмитрий Сергеевич. Я опоздал. Теперь придется решать эту задачу другими способами. Сынок, при нем были кольца. 2 кольца, похожие на золотые. Никак нет, Дмитрий Сергеевич. Только свеча. Я понял. П3, немедленно отправляйся в комплекс ВДНХ. У нас назревает проблема похуже Петрова. Что может быть хуже Петрова? На ВДНХ тебя встретит Михаил Штукхаузен. Он поставит тебе задачу. Поторопись, дорога каждая минута. Как понял меня, сынок? Вас понял, волшебник. Выдвигаемся. Все, сейчас сделаем дела.
Надо еще вот эту взять. Так, сюда. И вторую сюда. Вот же придумали. Ключи всякие. Жизнь себе усложняют. Неблагоприятные условия внутреннего микроклимата вегетативного генератора. Генерация электроэнергии невозможна. Чего? Чтобы запитать главные ворота, энергии свеч оказалось недостаточно. Но их установка активировала механизм подачи спецполимеров в систему жизнеобеспечения «Березы». Система жизнеобеспечения имеет 4 основных направления. Поддержание оптимальной температуры, борьба с насекомыми. Короче, 4 тумбы, 4 колбы. Сохранение данных. Так, ну что ж, ребята, если вам понравилось это видео, ставьте свои лайки, подписывайтесь на мой канал, обязательно подписывайтесь, потому что я заметила, что в основном все смотрят без подписки. Пожалуйста, сделайте это, сделайте хоть, хоть это. И пишите свои комментарии, что вы думаете об этой игре. Пишите, делитесь своим мнением. И все, будем заканчивать на этом. Всем спасибо, всем удачи и всем пока в следующей серии.